Задача милиции на сегодня провести прозрачные выборы, обеспечить порядок, сохранность бюллетней сегодня. На сегодняшний день у нас 939 избирательных участков. На эти участки мы привлекаем порядка 2000 работников милиции, 700 человек это общественные формирования, которые нам будут оказывать помощь. В связи с этим личный состав милиции переведен на усиленный вариант несения службы. Отозваны с отпуска сотрудники те, которые были. Созданы группы реагирования, дополнительные следственно-оперативные группы, которые будут реагировать на те моменты, которые будут происходить у нас на избирательных участках. Хотя надеемся, что все пройдет спокойно и мирно. Также есть, вы знаете, у нас есть создано специальное подразделение Николаев, которое будет находиться в полной боевой готовности в случае экстренных ситуаций. Готово будет оказать помощь. Как уже было сказано, на охрану выборов задействовано у нас более 2000 сотрудников милиции. Это учитывая то, что гарнизон наш насчитывает 4500 работников милиции. То есть практически половину мы выделили значит, вот, на охрану бюллетней. Охрана бюллетеней будет осуществляться в круглосуточном режиме, вплоть до проведения выборов. Вот, далее, кроме того, нами созданы резервы. Это специальная подразделения, это бывший Беркут, это значит, вот внутренние войска, э, так называемая значит, гвардия и это, естественно, значит, спецподраздел э, Николаев. Указанное подразделение будет рассредоточено равномерно по области и будет нести службу непосредственно значит, в городах области, в четырех городах. 438 сотрудников Николаевского городского управления будут задействованы на охрану общественного порядка. У нас 209 избирательных участков. На Николая выпала ну, большая нагрузка, большая, поскольку у нас три окружных избирательных комиссии. Кроме того, вы все прекрасно знаете, у нас еще избирают мэра. Соответственно, у нас двойная нагрузка, поскольку два режима работы идет. Режим выборов президента Украины режим выборов мэра. И хотел бы уверить всех николаевцев, УВД вместе с городским управлением разработала такой режим работы органов внутренних дел, что у нас, кроме того, что все задействованы на выборы, у нас еще и осуществляется патрулирование улиц, и не только нарядами патрульно-постовой службы, которые будет 9 автопатрулей, 8 нарядов областного аппарата ГАИ, 8 нарядов государственной службы охраны, 20 экипажей негосударственных фирм охранных, Кроме того, четыре группы быстрого реагирования. В каждом разделе созданы группы быстрого реагирования. То есть мы готовы адекватно отреагировать на любые нарушения законности, которые будут на избирательных участках. Мы совместно СБУ, МЧС, мы... Есть план определенный, есть какие-то отработанные действия на сегодняшний день. Мы готовы к любым действиям, так сказать, противоправным действиям тех, кто, у кого есть еще мысли, там что-то, как-то. Не исключаем, что все может быть, но мы готовы к этому. Мы еще взяли значит, аналоги, то есть с 2001 года мы сделали выборку по всем возможным нарушениям, то есть, которые были на избирательных участках, значит, вот, брали мы начать, вот, из, трассы, из страны СНГ, значит, какие там были технологии, именно мешать избирательного процесса. Значит, мы все это проанализировали, буквально Значит, 20 числа мы собирали полностью всех начальников милиции, всех заместителей начальников милиции, значит, вот, следствие криминальный блок, блок милиции общественной безопасности. Каждая ситуация, значит, а их более 30, значит, вот, которая имела место когда-либо во время проведения любых выборов значит, вот, была значит, вот, обсуждена, значит, вот. по каждому значит, вот, действию были даны рекомендации, как действовать работникам милиции во время значит, того либо иного нарушения. Вот были проведены занятия, в принципе, были проведены занятия с дежурными частями именно области в этой сфере, значит, вот, то есть и мы готовы действовать, значит, вот, то есть противостоять любому нарушению, значит. но я надеюсь, что таких не будет. Создан оперативный штаб у нас в УВД здесь, так что моментально будем реагировать на все противодействия, на всю ситуацию, которая происходит в городе и в области. Поверьте мне, мы заинтересованы абсолютно в помощи всех небезразличных граждан города Николаева и граждан Украины да, ради одной цели. Вы, я думаю, тоже ее преследуете. Честные, открытые и состоявшиеся выборы. Поэтому мы сделаем все для того, чтобы эти выборы состоялись. И помогать нам на законных основаниях может каждый гражданин Украины.